Все наоборот. Да? Не считайся с... чужим, не соблюдая обязательств и причиняя вреда, это нормально. Ну, вот эти две цивилизации существуют. И какую из них строить в Лад, порядок или ха, беспредел. Я беру всегда крайние. У нас очень хороший. консервировать их, чего-то, да, вот так, в банку, в банку, да, 25, да, и пусть они там себе живут, до тех пор, пока они не поймут, что так жить нельзя. Это, вот это вот размежевание. Вот, вот то статью, которую я упоминал. Кёльничный царь. Предъявитель Кёльничный царь. Вот номер 170. Там есть хорошие замечательные слова. Без партии нет развития, без размежевания нет прогресса. А перед этим еще. Будем. Почитайте. Самый финал это просто как бы вот песня. Нет, что почитайте. извините ну, вы знаете, уже 9 година я, я, я просто не знаю я в с планами с часом чтобы да, не вышло, если есть какие-то там недели на Фейсбуке.